Друзья, всем привет! 3 июня, 12 часов дня, поехали поработаем. По делам скатался, сейчас поедем. Если камера передает, то видите, у нас летний снег пошел. Он же тополинный пух. Вроде как там Иванушки пели, жара июль, но никак не начало мая. В первые дни мая у нас пух полетел. Я вообще ненавижу его, у меня прям... Вроде аллергии на него нету, но подбешивает он жестко. Подбешивает в плане того, что он забивает все радиаторы, все это какие-то сетки надо придумывать, москитные ставить перед радиатором, либо мыть его постоянно. Второй вариант мне больше нравится. Вместо изобретения сеток проще почаще мыть его. Полетел, родимый. Ладно, поехали за машиной. Сейчас запустимся, поедем, я расскажу, куда поедем, что за работа. Все расскажу. Продолжаем просмотр. А я что-то подумал, что мы с вами только на Федьке катаемся? Поехали на Тойоте, тоже покатаемся. Тоже трещинка на стекле. Если машину активно эксплуатируешь, без нее ну никак. В любом случае найдется камень, который тебе когда-нибудь прилетит, и у тебя будет трещинка на стекле. Как ни крути. Мне вот он прилетел почти в стойку. Вот чуть-чуть его не хватило. Прилетел бы он в стойку. Хрен с ней с краской. Машина как бы старенькая. Нет, блядь, прилетел ровненько в стекло и... А тата стекло сделал. Настроение огонь. Выспался, выложил видео, съездил по делам и поехали на работу. Немножко поработаем. Почему бы и нет? Ой-ой-ой. Что у нас за пробочка? Светофорома. Ой, светофорома. Переездома. Да. А, вон паровозик как раз. А он прошел уже. Давайте сейчас поедем. Ладно, все. До Федьки осталось чуть-чуть ехать. Ну, чуть-чуть терпения. Я после выгрузки даже еще не прибрался, надо прибраться. Сейчас приберусь. Все, поедем грузиться. Бардачина такой. Все валяется. Что, ребят? Запуск. Утро. Воздух куда-то сваливает. Тихо ты. Антенну поставить, чтобы радио работало. Все? Тарахтим. Сейчас пока еще время есть. Коврики намыл. А то вчера в обуви тут набегался. У меня как бы вот здесь вот такое грязное пятно. Ну что, обувь здесь стоит всегда. А вчера раз туда-сюда, там в тюрьме в обуви. И вот так вот. Викторович. Привет. И его моторчик. Пьем кофе. Ящик заодно. Так, шампунькой опрыскал, чисто дождь пройдет, смоет с него все. Красота. Все, друзья, работа у нас сегодня не пыльная. Сейчас едем, видишь, в Тюмени грузимся. Прямо в черте города. Поехал опять по монтажникам, что-то надо по объездной поехать, не знаю. Меня осенило бы сюда поехать. Ну ладно, страшно, время еще есть. Полвторого, мельком, нормально, вот ехать минут 15 в общем от стоянки, ну 20 край. 10 я уже проехал, тут осталось 10 минут. Вот. Грузимся. 32 палета. Да. Я сам вчера маленько подудивился, но они будут 16 сдвоенных, как мне объяснили, друг на друга будут ставить. Я так это понял. Вот 16 сдвоенных палет. Загружаем. 5600 веса. 5600, 5700, что-то такое. И завтра выгрузка утром. В 7 утра. Вроде на 7 стоит. Пускай пораньше поедем, а тоже сам к 6 поеду, наверное. Поедем, выгрузимся. Все бы ничего ездить по городу. В принципе, машинка управления легкая, ну, чуть-чуть побольше легковой машины. Вот, то есть. Управление он легкий. Все как бы нормально. Но светофоры маленько подбешивают. Вот сейчас вот, ладно, пешеходов нету, никто кнопочку не нажал, а нет, стоят. А, успеваем. Никто ничего не видел. Дальше он опять красный горит. Ну и поехали. Такая небольшая экскурсия, это у нас улица Широтная. Параллельно объездной, там у нас объездная. Кто в Тюмень объезжал, ТЭЦ, трубы. Там объездная справа.
экскурсия, так скажем. Окей, Бургер Кинг. Бургер Кинг авто. Когда гадости хочется, делаешь заказик вечером, машину прыг. От дома у меня вообще недалеко до сюда. И все. И ты счастлив. Гадость у тебя в руках. Ну, хочется иногда. Бывает такое, что прям вот как ни крути, вот хочешь бургер и все, с колой. Да? Согласен со мной? Дальше опять красный, ну ё-моё. Ну ладно, не страшно. Чуть-чуть осталось ехать. Такая живописная дорога ведет к месту погрузки. Все зеленое, такое классно. Природа. Викторович у нас тоже на пятерочку поедет, но он поедет завтра, грузится и в пятницу выгружается. Я, получается, сегодня гружусь и завтра выгружаюсь. Так что... Через 200 метров поверните направо. Спасибо. Так что не пересечемся мы с ним на пятерочке, но сейчас на стоянке еще пересечемся. Так что если есть какие-то вопросы к Викторовичу, пишите в комментариях, он их читает. Будет много вопросов, сделаем видео ответ. Навигатор, пулка. Не туда меня привел. Позвонил, сейчас объяснили. Говорят, не туда ты приехал, и с другой стороны надо. Ну ладно, с другой так с другой. Маленькие, развернемся. Красота, природа. Дальше, где еще километр не доехал. А навигатор говорит, вы приехали. Там еще дорожка такая лесная, я еще еду, думаю, блин. Как это, напомнило, как по карьерам ездили на Камазяке. Помните? Ну как-то вот эта работа мне больше по душе. И машина больше по душе, по сравнению с КамАЗом. То есть КамАЗ хорошая машина, старый КамАЗ. Новый какой-то одноразовая. А старый КамАЗ, он хороший. Недоработан, правда, да и он и новый недоработан. В принципе, КамАЗ, он и в Африке КамАЗ вообще. Не будем вдаваться в эти подробности. Но в любом случае, как ни крути, сравнивать нашу технику и иномарки бесполезно. Нашим еще до иномарок очень далеко. Ну, как обычно, мусор в лесах, ну как же, сука, не насменячить. Такая вот лесная дороженька. Напомнила, как на КамАЗе ездил. И там дальше асфальт уже видно. Заблудились мы маленько. Деревьям не жмемся, будку не царапаем. И она и так царапанная вся. Для меня, кто ездил на нем, любил деревьям жаться. Да, сейчас направо уйдем. Какой же он красивый, а? Короче, беда. Можно спать. Ну что, друзья, сидим, балдеем. Потому что грузом, который мне надо загрузить, он еще не приехал. Сейчас он приедет. Где-то подъезжает к городу уже. Хотя должен был приехать еще в 11. Я должен был приехать к 2. Я приехал к 2. Груз мой еще вот 10 километров до города осталось. Сейчас написали мне. Соответственно, ждем. Сейчас придет мой груз. Его выгружают на склад. Там загружают мне. И я уже повезу его на место. Ничего страшного. Можно вздремнуть. Можно просто посидеть. Можно какой-нибудь фильм посмотреть, видюшку. Ну, много чем можно заняться. Как бы не беда. Я говорю, тем более выгрузка завтра. Просто отдыхаем. Ждем. Номер свой оставил. Сказали, как все будет готово, мы вам позвоним. Я говорю, окей. Отдыхайте, расслабляйтесь. КамАЗ он назад пятится. Пипец, у него тупой прицеп. 4 оси. Она, во-первых, стоит, смотрите, посередине машины. Это, посередине прицепа эта ось. И она не поворотная. То есть, ладно бы у него поворотные оси были, а они не поворотные. Это трындец. Вот как вот. Тут 3-то оси, они асфальт рвут, а тут вообще 4 у него. Жесть. Он уже минут 10 тренируется.
Я уже перекусить успел вот он. Оттуда вот запячивался и задом вот сюда по 90 градусов надо. Ему, может, электроника не дает эту ось сраную поднять. Или, может, он сам не хочет ее поднимать, не знаю. Ну, мучается, по чуть-чуть поворачивает. Все, груженый, я так понял. Скорее всего, в нем, наверное, мой груз и есть. И все, вот, тренируется. Но я говорю, ну это идиотизм. Вот я у ИТЭКа видел прицепы, но там 4-я ось хотя бы рядом с 3. Ну вот так, это пипец. Расстояние между осями. Короче, не судьба мне доездить на этих колесах. Сейчас прям стою, занимаю, очкую. Видите? Это место. Если вот так посмотрите, я не знаю, видно вам будет, нет? Я после 10 лет в автошинах эти шишки сразу вижу издалека. Вот она, видно. Видно, как я какая надулась. Сейчас надо экстренно будет резину искать. А я, блядь, с Шима еду, думаю, что его заколотило? В жопу, думаю, вибрация пошла. Вот что-то с карданом. А нет, вот она. Возле нее стоит очково. Ладно, сейчас экстренный поиск резины начнем. Все, стоим на воротах. Сходи уже. Бумажки все собрал. Все. Сейчас как загрузят. Скажут, отъезжай. Отъезжаем. И поехали. Ура! Нас загрузили. Время 15 минут 6. Все. Сейчас двигаемся до базы. Машинку на базу. Сам домой. Утром часиков в 5 утра встану. Пол-6 приеду. Заведусь. К 6 приеду туда. На 7 выгрузка стоит, пока документы сдам, все такое. Ну и посмотрим, сколько нас продержат там на пятерочке. На выгрузке. Как-то вот так вот примерно должно все быть. Не загадываем. Сейчас еще надо вот посмотреть на видах колеса какие-нибудь. Скорее всего, БУ. Посмотрим вообще. Займусь сейчас поиском колес. Обратно решил не ехать, а через город. Ну нафиг. Поехал по объездной. Буду дома. Пробочки собираются. Как нам Катя говорят, по внутрянке? Нет, тут проще, маленько направлениями все объясняют. На север, на Омск. Как-то так проще ориентироваться. Внутреннего, наружнего у ткада нету. Ползем 80. Там торопиться. Да, не работает. Когда-нибудь заработает. Я говорю, вот видите, вот вроде как бы сейчас вызвать диагноста, сделать диагностику, да, в принципе, не вопрос. Что около 5000 цена вопроса. Сделает он, да, скажет, в чем причина. Либо все-таки правда, как мне говорили, что надо просто переключить там, чтобы он брал показания с датчика там. Ну, не знаю, короче, можно сделать, можно заняться. Но вот сейчас вот надо резину найти. Ну и хер на него, что вот эта стрелка лежит, ну, вот, ну, вообще по боку просто, вот, она вообще никак не мешает. Лежит и лежит, я по тахометру могу ориентироваться, то есть когда еду. В крайнем случае, тахограф стоит, он тоже скоро скажет. Пофиг, особо не заморачиваюсь. Потом будет уже вот скучно, займусь, сделаю. Так, нам направо, наверх. Ладно, подниматься будем наверх и на базу. Все, прибыл на базу. Ехать надо домой отдыхать. Я в рейсе. Во сколько? Ну, я говорю, часиков в 5 встану, поеду. Ладно. Для меня это будет ночь, а для вас только вот так вот хлоп и все. Время 5:30 утра. На дорогах. Пусто, светофор, стронулся, не успеваешь, он уже желтый. Поехали. Да, маленькую заправить. Заправлю маленькую, возьму себе кофеечку. То есть обычно я ее заправляю на нашу, на тюменской заправке, на Новом Потоке. Наше антибинское топливо, тюменское местное. Но раз, когда у меня в планах есть купить кофе и заправиться, то проще это все совместить, заехать на Газпром. Поэтому мы сейчас на Газпром заправляемся, берем себе кофеечку и едем за Федькой.
тут многолюдно сегодня. Я не помню, чтобы столько было. КамАЗик стоит. КамАЗик так выглядит на фоне иномарок. Ну ладно. У нас вроде как по времени, но... Ладно, сейчас посмотрим. Надо сдаться успеть время. Что у нас 6? Еще спят. Кто-то тарахтит уже, лампочка светится. Кто-то еще спит. Ну ладно. Поехали на КПП сдаваться. Жду. Федька. Где Федька? Вот он, Федька спрятался. Ну все, можно загорать. Я такой в маске прям. Ниндзя. Что у нас тут все отлично? Все прекрасно. Все, отдыхаем. Хотел себе фильмов на флешку наскидывать. Не наскидывал нифига. Кофеечек. Но единственное, что мне нравится, вот этот провод. Надо телефон выдергиваешь. Сюда вместо флешки вставляешь. Телефон с ним коннектишь. На телефоне ничего не включаешь. И спокойно смотришь. Вот жалко, Bluetooth нету. Был бы в ней Bluetooth, вообще классно было бы. Ну, хотя бы так, даже через провод включаешь. Спокойно там можешь смотреть, можешь на телефоне смотреть. Ну, где удобно, там смотришь. А звук по динамикам уже расходится. Тоже ничего так. Насчет фена, кто в комментариях писал, как я это сделал, что он у меня не светится. Просто предохранитель вытаскиваю. Пред выдернул и все. Надо, когда им пользоваться, пред вставил, поехали. Как-то вот так вот. Можно тумблер на плюс поставить, вообще не париться. Вышел тумблер, щелкнул, да и все. Можно на минус тумблер поставить. Ну, любой, на плюс, на минус, как удобно. Но я вот предохранитель выдергиваю, нормально. Время 7:30 уже. Ладно, мы сидим еще, это нормально. Сижу, он, смотрю, у Мана выхлоп. Мне говорили, что зря ты вниз вывел, зря ты вниз. С завода вниз смотрит. Вот Ман рядом стоит. Так что нормально. И у меня по заводу он вниз должен быть, и у Мана он вниз смотрит. Так что все нормуль, все огонь. Касаемо резины, посмотрел вчера БУ варианты. Продают полную шляпу. Ну, прям полную шляпу. В Тюмени нашел один вариант 295-80 на 22,5 Китай. Такой же, как у Викторовича стоит. По 5000 за колесо. По пятаку за колесо. Новый Китай по 15, по 16. И сразу вопрос такой, думаешь, блядь, и вот стоит ли заморачиваться, брать вот это вот за 20 000 БУ, если чуть-чуть добавишь и, грубо говоря, новые можно взять. И с размером я определиться все никак не могу. Почему-то больше склоняюсь к размеру 315-70 на 22,5. То есть он ниже опустится. Ну и это близкий размер к родному. То есть к той моей новой запаске. Он не близкий, он одинаковый. С размером 295-75. На запаска висит 295-75 на 22,5. 315-70 на 22,5. Только пошире. По высоте одинаково. И то есть, в принципе, запаска подойдет. Я почему к запаске еще подбираю? Потому что вот этот сраный кардиант вот этого размера 295-75 на 22,5 хер продашь. Оно новое, нулевое, неезженное колесо, но его не продашь. И смысл мне, если ставить другой размер, это снимать колесо, грубо говоря, убирать в гараж, чтобы оно стояло, хер его знает сколько времени. Туда вешать там под размер колесо. Когда проще уж тогда обуть машину в размер этой запаски и, грубо говоря, размер этой машины. То есть, прям, ну, мысли вслух как бы, но куча мыслей. Не знаю, как сделать, пока думаю. Ну, что не придумаю все равно. Возможно, как вариант, сейчас, сегодня, я надеюсь, меня сегодня выгрузят. Сгоняю на шинку, сдерну вот это колесо, которое уже с шишечкой с такой. И одену туда одно из колес там на базе у меня, которые валяются, Мишлен, который я снимал. Его обратно одену. Пускай будет пока он. Как вариант можно сделать будет вот так. То есть сейчас пока одеть. Пока. А потом уже взять новые просто. Чтобы не брать БУ,
Конечно, мне сегодня скинут фотки этого БУ. Я посмотрю, что за состояние у него. Мне должны сегодня фотографии прислать. Там прям вот фотографировать весь его, чтобы дату видно было. Трещинки, износ, все. Если в принципе они реально прям вот офигенные, тогда можно их за 20 рублей забрать, поставить их назад и все. И тогда уже придется продавать эту запаску. Потому что она вообще-то не в размер будет, тогда я уже остепенюсь с размером, будет 295-80. То есть ближе к родному размеру, который прописан у меня по табличке. По табличке у меня прописано 11 на 22,5. Вот. Ну, кто не в курсе этих размеров, вам для вас это просто цифры. Кто в курсе, те меня поняли. Такие дела. Ладно, я думаю, надо что-нибудь зазавтракать. У меня с собой тушенки, дошираки, всякая бяка есть. А ума не хватило что-то, чтобы вот жена, она вчера говорит, тебе что-нибудь приготовить? Я говорю, да не надо, говорю, жара такая. И у нас сегодня нифига не жара. Утром было 9 градусов. Я еще в тенечек так встал аккуратненько. У меня в камине прохладно. Фен специально не включаю, чтобы прохладно было. Вот. Сейчас что-нибудь надо поискать под сиденьем в запаснике. Я так прекрасно спал. Спал, никого не трогал. Звонят, говорят, ну все, на 31-е ворота. Все, мы уже в воротах. Откатники едем, все, без цепочек теперь. Смотрю, все, лапу опустили, думаю, сейчас выгружать будут. Сумочку опять взял. Нет, говорят, приходи на склад. Я говорю, зачем? Помогать грузчику? Я говорю, нахрена? Че ты там с палетами у тебя? Че они такие у тебя высокие? А там под потолок палеты. Ладно, маску взял, сумочку взял. Пошли на склад записываться. Ай, бля. Так вот меня нарядили. Кепочку выдали какую-то. С броней. Сейчас будем помогать выгружать. Все, выгрузился. Поехали место искать для ожидания документов. За КамАЗиком туда спрячусь. Вот нам закрыть. Ставил чайничек. Короче, так понимаю, долго мне еще тут сидеть, время уже 1:30. Есть минусы у маленькой кабинки, конечно, но ничего, жить можно. Чайничек скипит, кофеечку насыпал, наливаем, пьем. Там посмотрим, будет настроение, может доширак заварить. У меня дошираки, тушенка. Одну я сегодня уже уничтожил. Там еще согласие, большая банка тушенки. Самая офигенная тушенка, которую я пробовал когда-либо. Короче, не пропадем. Стою вон, любуюсь. Как хищник парит. Давно уже вот так летает. Даже не махнет крылышками. Парит. Классно. Потом по-настоящему свободен. Все, я освободился. Время у нас 10 минут 4-го. Вот такая вот выгрузка по времени на 7 утра была. Но это еще быстро мы освободились. Можно было подольше прилипнуть. Ну, ничего страшного. Такая работа. Поехали на стоянку, посмотрим, что он Викторович делает. Там вроде сегодня амортизатор менялся. А что-то я еду такой, ага, мечтаю, что сейчас я домой такой, машину поставлю и все, я освободился. Надо же еще на шинку ехать. Колесо да бабахнуть должно вот-вот. Сейчас тогда на базу возьму то колесо Мишлен, которое у меня стояло 295-80, 22,5. Его пока закинем туда. Короче, сборная солянка сзади будет. Писали, так нельзя, редуктор убьешь, тыры-пыры, но так и сделаем. Пока сейчас вот так сделаю. Потому что, говорю, новая резина у меня была в планах на осень. Но никак не прям сейчас. Из БУ посмотрел, ну реально, блин, такой шлак продают. Не хочется даже покупать, ставить. То же самое у меня он сейчас сзади стоит. Просто будет размер один, вот и вся разница. А состояние пипец просто. Сейчас Викторовичем колесо закинули. Поехал на шинку. Вот сейчас едем, перед нами автомобиль ЗИЛ. Многие его знают. Ну,
блядь, такой завод загубили. Вот офигенная машина. Был потенциал у завода, все, пожалуйста, делайте. Они начинали сотрудничать с Caterpillar, это я читал историю. То есть могли бы, вот, пожалуйста, вот это вот мог быть ЗИЛ. То есть мотор Caterpillar им давали, пожалуйста, ставьте, развивайтесь, могли развиться, и я бы сейчас ехал, нахваливал ЗИЛа, а не Фредлайнер. Но, наверное, к счастью, я еду на Фредлайнере. Но вот, действительно, вот, попутный грузовичок. Какой завод загубили, даже прям. Тормажешь, когда вот такая небольшая скорость, аж чувствуется, он так прихрамывает на правую заднюю ногу. Сейчас заменим. Вот это будем ставить. Мишлен. Он достоял на машине. С этим вовнутрь берем его. Надеюсь, так я лето доездить. Будки их обычно срач. Я приберу все будки. Спущенное состояние, но безобидно так выглядит. Трещинка и трещинка. И нет, все равно видно. Видно. Вот она. Шишечка. Ну все. Докатал-то колесо. Было мертвое, оказалось еще мертвее. Все, переобулся. Так что, парни, кто из Тюмени, рекомендую, шинка классная. 11 километров Елуторовского тракта. Я думаю, все разберутся, он за переездом направо и направо и слева увидеть. Подъехал, у него два прицепа стоят на переобувку. Он говорит, ну час-полтора покури. Я говорю, блин. Что, торопишься? Ну неохота, говорю, сидеть тут. Как бы насиделся уже сегодня. Все, ну давай, ладно. У тебя же одно верно. Давай, ладно, быстренько сделаем. Пока второй прицеп не притащили. Все, я без проблем не быстренько сделал. Что вот. И уже в следующий раз, если мне надо будет на шиномонтаж, я уже не буду думать, я поеду к нему. Нам сейчас вот туда на мост. И уходим влево. Ну, а теперь вот так это все выглядит. Все. Нормально. Посмотрим, насколько хватит. Будки тоже прибрался уже. Все, чистенько. Так что все, поехала домой отдыхать. Выспаться, я сегодня выспался, теперь надо отдохнуть. Всем пока.